On démarre. Bonjour ou bonsoir à tous, tout dépend à quelle heure vous regarderez cet enregistrement. Добрый день или добрый вечер всем. Все зависит от того, в какое время суток вы будете смотреть эту запись. Voilà, j'ai voulu faire cette petite vidéo pour parler de la nouvelle promotion qui est lancée sur le mois de décembre. Я захотел записать это небольшое видео для того, чтобы поговорить с вами о новом промоушене, который запущен на декабрь. La promotion avec les bonus spécialistes. Это промоушен с бонусами, с премиями за специалистов. D'accord, je sais que tout le monde a reçu la nouvelle, tout le monde a eu l'information, mais je veux partager avec vous les points clés de cette promotion parce que c'est vraiment une promotion excellente à utiliser. Elle est complètement d'actualité, à utiliser à fond par vous-même et dans toutes vos équipes. Я знаю, что все вы в курсе, все получили информацию, все уже знаете об этом промоушене, но я хотел бы поделиться с вами своим видением определенных сторон, определенных деталей, ключевых моментов, которые я вижу в этом промоушене, потому что это действительно потрясающий, просто прекрасный промоушен, который запущен, который будет чрезвычайно полезен для вас самих и для того, чтобы использовать в вашей команде. Обязательно его надо использовать. Voilà, vous devez l'utiliser vous-même. Et qu'elle va descendre dans toute votre équipe avec les anciens, les nouveaux, tout le monde à fond. Это вам надо использовать самим, и чтобы это опустилось вниз по всей вашей команде, по всей вашей структуре, чтобы использовали и новички, и старички, все, на всю катушку. Alors, так вот, je vais faire un partage d'écran, mes amis. Я сейчас поделюсь с вами экраном, рабочим столом. Voilà. Alors. Je remonte. Voilà. Je démarre par ça. Je ne veux pas parler de toutes les actions qu'il y a, mais... Я начну вот с этого. Я не буду говорить с вами обо всех акциях, которые сейчас идут. Là, bien sûr, il y a la promotion jusqu'au 31 décembre pour les démarrages avec le starter kit à seulement $1. Конечно же, у нас до 31 декабря идет особый промоушен для подписаний. Возможность подписания, регистрации со стартовым пакетом всего лишь за $1. Стартер-кит. Со стартер-китом всего лишь за $1. D'accord. Et donc, bien sûr, à partir du moment où la personne achète au moins un des différents paquets de démarrage, c'est-à-dire au moins le basique, et dans ces cas-là, le starter kit lui coûtera seulement $1. Конечно же, это работает при условии, что человек при регистрации покупает хотя бы один какой-то пак, допустим, даже самый маленький, basic пак. Как только человек покупает пак, для него доступна регистрация со стартер-китом с $1. Всего лишь $1. Pourquoi j'en parle là? Parce que c'est lié, je veux dire, la promotion des spécialistes, elle est liée au nouveau démarrage. Donc ça, c'est une aide, c'est un super levier pour aider à démarrer encore plus de personnes. Et donc... Почему я об этом говорю? Потому что тот промоушен, который касается специалистов, он связан как раз с регистрациями, с подписаниями. А такая возможность, как подписываться со стартер-китом за $1, это облегчает дело, да, облегчает сам процесс. C'est un levier qui aide à démarrer et donc à mieux utiliser la promotion avec les bonus de spécialistes. Это рычаг, который позволяет легче, да, подписывать людей, значит, больше использовать промоушены и получать бонусы за специалистов. Donc, la promotion, c'est la suivante, hein, c'est Промоушен вот такой. Recevez des bonus supplémentaires à tout ce qu'il y a dans le plan de marketing en devenant un nouveau spécialiste, si vous ne l'êtes pas encore. Так вот, промоушен следующий, как вам известно. Вы можете получить дополнительный денежный бонус ко всему тому, что и так вам идет по плану маркетинга, став специалистом вы сами, если пока что вы им не являетесь. D'accord? Et aussi, vous recevez aussi des bonus en aidant, en formant, en travaillant, en aidant les autres à devenir vos premières lignes, à devenir eux-mêmes spécialistes. И также вы получаете премии за то, что вы учите и помогаете другим людям в вашей сети, вашим первым линиям тоже делать специалистов.
D'accord? Et donc, cette promotion, elle est jusqu'au 31 décembre. И этот промоушен длится до 31 декабря. Alors, les bonus sont les suivants. Ну что ж, бонусы, премии, они следующие. Pour ceux qui ne sont pas encore, même si vous êtes ou si c'est quelqu'un qui est déjà dans Genèse, dans le réseau, avant le mois de décembre, mais qui n'était pas encore spécialiste, ou si c'est une nouvelle personne qui démarre au mois de décembre, et donc il va pouvoir faire spécialiste, les bonus pour les gens qui deviennent spécialistes. Так вот, это касается тех людей, которые, может быть, уже были в сети Genèse до декабря, но они не были пока еще специалистами, не были в статусе специалиста. Или же это новые люди, которые подписываются в декабре. Значит, они становятся, да, новые только пришли, становятся специалистами. Значит, это будет бонус за то, что вы становитесь специалистом. Donc, les nouveaux spécialistes, ils peuvent recevoir 2 types de bonus. Новые специалисты, они могут получать 2 типа бонуса. S'ils deviennent spécialistes en démarrant une personne à droite, une personne à gauche avec un basic pack, если они становятся специалистом, подписав одного человека справа, одного человека слева с basic паком, ils reçoivent un bonus complémentaire, d'accord, de $50. они получают дополнительный бонус $50. Pour la même chose, mais s'ils démarrent une personne à droite et une personne à gauche avec non pas un basic pack, mais avec un suprême ou un ambassadeur. То же самое, если вы становитесь специалистом, подписав первый раз одного слева, одного справа, но не с пакетом Basic, а с Supreme или амбассадором. Dans ces cas-là, В таком случае ce nouveau spécialiste reçoit un bonus de $100. Этот новый специалист получает бонус $100. D'accord? Donc ça, c'est excellent parce que devenir spécialiste, c'est la base, vous le savez, c'est la base du business, le devenir soi-même et puis ensuite aider en créer en première ligne. Et pour faire ce qui fait partie du business que de toute façon on doit faire, cette fois avec cette promotion, en plus tu prends ou $50 ou $100. Это замечательная вещь, потому что и так, конечно, вам известно, что становиться специалистом для специалистов – это такая вещь, которая является базовой, скажем так, фундаментом для строительства бизнеса. И это и так надо делать всем, да, и уже отталкиваясь от этого, потом развивать свой бизнес. Так вот тут за то, что и так нужно всем делать, к тому же вы еще и получаете дополнительный бонус. D'accord? Alors, ensuite on enchaîne, hop, dans l'autre sens, pardon. Ensuite on enchaîne. Дальше. C'est toujours lié aux nouveaux spécialistes. Il y a les leadership bonus mentor, les bonus de leadership mentor. Это по-прежнему связано со статусом специалиста. Существует другой бонус, который по-русски называется лидерский бонус ментора. D'accord? C'est-à-dire que à chaque fois que vous allez aider un de vos partenaires en première ligne, sur votre première ligne, à devenir spécialiste, donc quelqu'un qui n'est pas encore spécialiste en première ligne, et vous l'aidez à devenir spécialiste, ou alors vas-y, sinon ça va être trop long, pardon. Каждый раз, когда в вашей первой линии будет человек, который пока не был специалистом и который станет специалистом, то есть которому вы поможете сделать специалиста. C'est-à-dire, ou quelqu'un, entre guillemets, comme on dit dans le jargon, un ancien, mais qui n'était pas spécialiste avant décembre et devient spécialiste, ou une nouvelle personne que vous démarrez en décembre et vous l'aidez à devenir spécialiste. И либо это старичок, в кавычках, как мы называем, то есть человек, который уже был в этой сети, стоял в вашей структуре, но пока не был специалистом, и он делает специалиста. Или же это может быть новенький человек, который пришел в декабре, подписался и делает специалиста. Donc, à chaque fois que vous aidez et vous apprenez, vous aidez, vous travaillez, vous apprenez à une de vos premières lignes à devenir spécialiste en décembre, s'il le fait de manière à lui-même recevoir un bonus de $50. Каждый раз, когда вы помогаете своей первой линии, какой бы то ни было старой или новой, сделать специалиста, которым он не был раньше, да, как он только делает специалиста и сам получает премию, при этом $50 или $100. Donc, il devient spécial, vous l'aidez à devenir spécialiste en démarrant
2 personnes avec un basique, il reçoit $50 et vous aussi, vous recevrez $50. Если вы помогаете ему стать специалистом, помогая ему подписать 2 человек, одного лево, одного справа с паками Basic, он получает $50, но и вы получаете тоже $50. Si vous l'aidez à devenir spécialiste en démarrant 2 personnes avec un suprême ou un ambassadeur, il reçoit $100 de bonus et vous aussi, vous recevez $100 de bonus. Если вы помогаете ему стать специалистом, подписать одного справа, одного слева с паками Supreme или Ambassador, он получает $100 премии, и вы получаете $100 премии. Voilà, j'arrête le partage parce que je veux passer au tableau. Je veux certaines choses que je viens de dire là, je veux les montrer sur le, vous savez, sur le paperboard. Я перестану показывать вам свой экран компьютера, потому что я некоторые вещи хочу показать вам сейчас на доске. Alors, Irina, confirme-moi si on voit bien. Oui, on voit. Видно. Voilà, on voit. De toute façon, c'est très simple et avec les explications d'Irina, tout va être très clair. В любом случае, этот рисунок очень простой, и с объяснениями, с переводом будет все очень понятно. Donc voilà, ça c'est le résumé de ce que je viens de vous dire. Это резюме всего того, что я вам сейчас сказал. Quelqu'un qui devient spécialiste, qui ne l'était pas, qui devient spécialiste en décembre. Кто-то, кто становится специалистом, а раньше им не был, он становится специалистом в декабре. En démarrant au moins 2 personnes, une à droite, une à gauche, avec un basic pack. Подписав по меньшей мере одного человека справа, одного человека слева с basic паком. Okay. Il va recevoir, ce nouveau spécialiste, un bonus de $50. Этот новый специалист получит у вас премию $50. Même chose, si il devient spécialiste avec 2 personnes qui ont fait soit un suprême, soit un ambassadeur. То же самое, если он становится специалистом, подписав 2 людей справа и слева, да, по одному, с паком Supreme или Ambassador. Non seulement il va prendre le start bonus de quand on démarre quelqu'un avec un suprême ou un ambassadeur. Hein, он не только получит по плану маркетинга премию, стартовую премию, да, которую мы обычно получаем, когда подписываем человека с паком Supreme или с амбассадором. Mais en plus, il va recevoir $100 de bonus promotion spécialiste. Но к тому же он получит премию $100 по этому промоушену, специальному промоушену специалистов. Okay. Ensuite, on passe à la deuxième étape de cette promotion, c'est-à-dire le bonus de leadership mentor. Дальше мы переходим ко второму этапу этого промоушена, то есть специальный лидерский, менторский бонус. D'accord? C'est-à-dire que vous, quand vous aidez, vous formez, vous travaillez, vous aidez quelqu'un à devenir exécutif, non seulement lui, un spécialiste, pardon, non seulement vous l'aidez à prendre un bonus, mais vous aussi, vous prenez ce bonus, comme ça a été dit tout à l'heure. То есть, когда вы работаете с кем-то и помогаете ему сделать специалиста, не только он получит при этом премию, но и вы сами получите тоже за это премию. Et le truc qui est fort aussi, mes amis, c'est que ce nouveau spécialiste que vous avez aidé à devenir spécialiste, il touche son bonus de nouveau spécialiste. И вот это очень сильная сторона промоушена, друзья. Обратите внимание, тот человек, которому вы помогли сделать специалиста, он получит премию за то, что сделал специалистом. Mais ensuite, okay, vous pouvez l'aider, lui, travailler avec lui pour l'aider et lui l'apprendre à lui-même à créer sous lui des spécialistes. Et donc, il va continuer à toucher des bonus par rapport aux spécialistes que lui-même va créer sous lui. Но потом вы можете ему помогать дальше, чтобы он делал специалистов под собой, работал со своими первыми линиями и превращал их в специалистов и, соответственно, получал премии. Таким образом, он сможет и дальше получать премии. D'accord? Et ça, mes amis, c'est aussi un super argument pour démarrer des gens, pour leur dire, regarde, tu démarres ce mois-ci, c'est un mois idéal pour démarrer parce que tu fais spécialiste, tu touches un bonus, tu vas créer des spécialistes sous toi et je vais t'aider à faire ça. Et à chaque fois, tu vas prendre un bonus complémentaire en plus du plan marketing. Так вот, это супер аргумент, друзья, в этом месяце для того, чтобы людей поощрять, подписываться. Да? Можно им говорить, вот, ты подписываешься, у тебя в этом месяце удивительный шанс, просто необычайный шанс. Ты делаешь специалиста и получаешь премию, и потом подписываешь себе людей и тоже получаешь премию, продолжаешь получать премию. Помогая им стать специалистами. Et bien sûr, tout ça, ça fait bouger votre groupe et ça fait du volume, même si ensuite
comment dire, lui, il prend les bonus sur les spécialistes que lui fait. Vous ne prenez pas de bonus sur les spécialistes que lui va faire. Mais c'est du volume sur vous pour vous aider à faire vos qualifications et vos cycles et vos commissions. И все это создаст движение в вашей сети. Это будет бурление, движение. И все это, главное, будет создавать вам объемы продаж в сети. Потому что потом, когда он будет делать под собой специалистов, да, они будут получать премии, и он будет получать премии. Вы уже премии тут не получите, да, но это будет движение и развитие в вашей сети. Это будут объемы, которые будут расти в вашей сети. И это будет давать вам и чек, и рост квалификации. Qualification, cycle, etc. D'accord? Циклы, квалификацию и так далее. D'accord? Donc, ici, je refais un résumé sur le tableau. Quand vous aidez quelqu'un à devenir spécialiste avec des basic packs, vous prenez $50 à chaque fois. Так вот тут опять-таки делаю вам резюме. Каждый раз, когда вы помогаете человеку сделать специалиста, подписав 2 человек с basic паком, он получает премию $50. Et vous recevez $50. И вы получаете $50. Vos premières lignes. Hein. Ваши первые линии, я имею в виду. Et quand vous aidez votre première ligne à devenir un nouveau spécialiste avec quelqu'un qui avait, en démarrant 2 personnes minimum avec suprême ou ambassadeur, il va prendre $100 et vous prenez $100. И когда вы помогаете какой-то своей первой линии сделать специалиста, подписав одного справа, одного слева с паком Supreme или Ambassador, он получает премию $100. И вы получаете премию $100. Okay. Et la quantité de nouveaux spécialistes que vous pouvez créer sur votre première ligne durant le mois de décembre, il n'y a pas de limite. Ça dépend de vous et de votre travail. C'est tout. И количество новых специалистов, которые можете создать под собой в декабре в первой линии, оно не ограничено ничем. Это будет зависеть только от вас, от вашего желания, от вашей работы. Donc là, j'ai mis quelques exemples. Hein. Vous pouvez très bien calculer vous-même, mais je viens illustrer ça avec quelques exemples. Я тут написал несколько примеров, вы прекрасно можете и сами подсчитать, но я тут сделал просто для примера пару подсчетов. Voilà, par exemple, tu fais 5 nouveaux exécutifs en première ligne qui sont devenus exécutifs, spécialistes, pardon, avec des basiques, et ben, tu vas prendre 5 fois $50 de bonus. Допустим, ты делаешь 5 специалистов под собой в первой линии, которые сделали своих специалистов на basic паках. Значит, это будет 5 на 50, ты получишь $250 премии. 5 fois $50, d'accord? 5 раз по $50. Et si tu fais la même chose, 5 nouveaux spécialistes en première ligne, mais avec qui ont démarré leurs 2 personnes chacun avec des suprêmes ou des ambassadeurs. А если ты сделаешь 5 специалистов в своей первой линии, но которые сделали это, подписывая людей с супримами или с амбассадорами, dans ces cas-là, c'est 5 fois $100, ça fait $500. В таком случае это будет 5 раз по $100, будет $500. Voilà, même exemple, si tu en fais 10, qu'avec des basiques, tu recevras $500 de bonus. 10 nouveaux exécutifs avec des suprêmes ou des ambassadeurs, c'est $1000 de bonus. D'accord? То же самое, да, любое количество, да, когда ты делаешь 10, да, к примеру, это будет, допустим, если это сделано с бейсиками, это будет 500, а если, допустим, ты это сделаешь, специалистов твои люди делали с супримами и с амбассадорами, это будет 1000. Voilà, c'est des exemples, les amis. Это примеры, друзья. Là où je veux en venir aussi, mes amis, parce que cette promotion, quand je dis, elle est complètement actuelle. Pourquoi? К чему я веду, друзья? Что я еще хочу подчеркнуть, когда говорю вам, что это очень актуальный промоушен на данный момент. Почему? Parce que vous savez que pour les pays de la CIS, SNG, en ce moment, il y a une promotion jusqu'à fin février pour se qualifier pour une croisière de rêve en mer Méditerranée au mois de mai. Потому что вы знаете, что сейчас по странам СНГ идет промоушен, чтобы квалифицироваться на круиз, который объявлен на май следующего года. Круиз по Средиземному морю. Une croisière de rêve en Méditerranée. Круиз мечты по Средиземному морю. Et pour se qualifier, il y a différentes façons, mais la façon qui est la plus accessible à tous les partenaires, c'est d'accumuler une quantité de travel points, ce qu'on appelle des points de voyage.
Для того, чтобы попасть туда и быть квалифицированным, есть разные способы, но самый доступный для всех– это накопить нужное количество travel баллов. Hein, les points de voyage. Et comment vous pouvez acquérir ces points, ces travel points? И как вы можете получить эти баллы для путешествия, travel баллы? Des fois, à certains moments, il y a des packs spéciaux qui sont faits avec beaucoup de travel points, mais ça, c'est des promos spéciales. Peut-être il y en aura. Pour le moment, en ce moment, il n'y en a pas. Et donc, ça te permet d'accumuler beaucoup de travel points. Иногда появляются в продаже специальные паки, спецпаки, которые дают очень много travel баллов. Иногда они есть, иногда их нет. На данный момент, к примеру, таких паков в продаже нет. Pour se qualifier, je précise, pour se qualifier, une personne qualifiée sur la croisière offerte par la compagnie, il faut faire... Я уточню, для того, чтобы один человек, один, квалифицировался и мог поехать бесплатно в круиз по Средиземному морю, то есть ему оплачивает этот круиз компания, нужно накопить 175 travel points. 175 travel баллов. Ce qui, par rapport au nombre de points qu'il faut faire pour aller dans les voyages de rêve de jeunesse, d'habitude, c'est le double, les amis. Là, c'est très accessible. Vous devez en profiter à 1000% et faire profiter vos gens. Обычно для того, чтобы попасть в путешествие такого плана, круизы такого плана, который организует Jeunesse, надо, чтобы было вдвойне больше баллов, вдвойне более высокие требования стоят. Здесь это очень доступно, тут вдвойне меньше баллов требуется. Поэтому вы должны это делать, и вы должны сделать так, что этим воспользуетесь и вы, и ваши люди. Comprenez bien que jeunesse, les voyages qu'ils organisent, c'est des voyages de rêve, mes amis. Вы поймите, что Jeunesse, когда они организуют путешествия, это действительно путешествие мечты. Okay. Alors, regardez. Так вот, посмотрите. Autre manière ou manière complémentaire de cumuler les points pour arriver à 175, c'est justement en démarrant des nouvelles premières lignes, des nouveaux partenaires en première ligne. Другой способ еще, который существует, чтобы накопить нужное количество travel баллов, именно и заключается в том, чтобы подписывать новые первые линии. D'accord? Et à chaque fois que vous démarrez une nouvelle première ligne avec un des start packs, de basique à ambassadeur, vous recevez des travel points. Каждый раз, когда вы подписываете новую первую линию с каким-то стартовым пакетом, начиная с бейсика и заканчивая амбассадором, вы получаете определенное число travel баллов. À chaque fois que vous démarrez quelqu'un avec un basique, vous recevez 5 travel points. Каждый раз, когда вы подписываете кого-то с бейсиком, вы получаете 5 travel баллов. Avec un suprême, 10 travel points. С супремом 10. Avec un ambassadeur, 25 travel points. С амбассадором 25 travel баллов. Et si c'est quelqu'un qui a démarré avec un basique et qui fait un upgrade ambassadeur plus tard, ok, vous recevez 15 points supplémentaires. А если кто-то подписывался с бейсиком и потом делает апгрейд до амбассадора, вы позднее получите 15 travel баллов. Donc, vous comprenez que la promotion des nouveaux spécialistes, créer des nouveaux spécialistes avec le démarrage de nouveaux partenaires, et tu touches des bonus, et tu construis ton business, et en plus, en même temps, tu fais d'une pierre deux coups. То есть вы понимаете, да, вы участвуете в промоушене по специалистам, вы подписываете туда новых людей, превращаете их в специалистов, получаете за это премии, и в то же время вы ведь подписываете новых людей, значит, вы таким образом накапливаете travel баллы на круиз. Значит, это одним выстрелом двух зайцев. D'accord? Voilà. Et vous savez, il y a à la fin, le 30 novembre, a fini une promotion avec les Founder Pack et Upgrade Founder Pack Black Friday. Les Founder Pack Black Friday, d'accord? И вам известно, что 30 ноября закончился промоушен, который касался Founder паков и Upgrade Founder паков. Такой был своего рода промоушен на Черную пятницу, Black Friday. Et tous ceux qui ont acheté ces packs, ils ont reçu des travel points et leurs sponsors aussi. И все те, которые купили там паки в тот момент, они получили travel баллы, и их спонсоры тоже. Mais pour ceux qui ont acheté un Founder Black Friday ou qui ont fait l'upgrade au Founder Black Friday, mes amis... Но для всех тех, которые купили Founder Black Friday или сделали апгрейд до Founder Black Friday, n'oubliez pas que jusqu'au 15 décembre, не забывайте, что до 15 декабря toutes les premières lignes que vous démarrez, ok, vous allez recevoir plus 40% de travel points pour chaque démarrage en première ligne jusqu'au 15 décembre.
До 15 декабря вы будете получать на 40% больше travel баллов за каждую новую первую линию, которую вы будете подписывать. D'accord? Jusqu'au 15 décembre, c'est-à-dire si je ne me trompe pas, ça doit être au 16 décembre, 8 heures du matin de Moscou. 15 dекабря это означает, если не ошибаюсь, по-нашему до 8 часов утра по московскому времени, до 16 декабря утра. Ça veut dire que jusqu'au 15, ceux qui ont acheté les fondeurs Black Friday, mes amis, jusqu'au 15 décembre, à chaque fois que vous démarrez une première ligne avec un basique, vous recevrez 5 travel points plus 40%. Ça doit faire, je ne sais pas, 7, je pense. Et pareil, okay, le suprême avec 10 travel points plus 40%, etc., etc. Je n'ai pas calculé combien ça fait, mais à chaque fois, vous rajoutez plus 40% de points. Это означает, друзья, что если вы покупали такой пак или делали апгрейд в тот момент, для вас до 15 декабря, каждый раз, когда вы будете подписывать новых людей, например, вы подписали кого-то с бейсиком, вы получите не $5, а $5 плюс 40%. Мне кажется, это... Это не доллар, это travel point. 5 travel баллов плюс еще 40%. Я думаю, это плюс 2, да? И тут тоже это будет не 10, а плюс 40%. И так для всего. Не буду сейчас все вам подсчитывать. Вам понятен принцип. Donc, ça vous permet d'accumuler beaucoup plus de travel points pour vous qualifier pour la croisière, ok, de manière, et en plus d'être dans la promotion pour recevoir les bonus de spécialistes et aider vos gens à faire la même chose, etc., etc. Так вот, это означает, что это позволяет вам накопить больше travel баллов для того, чтобы квалифицироваться на круиз, сделать нужную квалификацию на круиз, и при этом вы же подписываете новых людей, делаете из них специалистов. И значит, вы получаете все бонусы по промоушену специалистами и так далее, и так далее. Получаете премии сами. Donc, tout le monde doit utiliser toute cette promotion à fond, mais ceux qui ont pris les fondeurs pack Black Friday jusqu'au 15 décembre, ok, bougez-vous dans l'action, mes amis, parce que c'est 40% de points de travel points supplémentaires. Так вот, все должны использовать этот шанс, этот случай, который сейчас есть, эти промоушены. Но те из вас, которые купили фондер-паки недавно на Black Friday, да, или сделали апгрейд, вы должны шевелиться еще быстрее, еще больше, двигаться, потому что вам дается еще больше, на 40% больше travel баллов. Ok, les amis, ça, друзья, c'est un mini training bonus que je mets dans cette vidéo. Это мини-тренинг по бонусам, который... Non, c'est un bonus que je vous donne, moi, c'est un bonus. Это бонусный мини-тренинг, который я вставляю в это видео свое, которое вам записываю. Ceux qui connaissent le cadran du cash flow de Robert Kiyosaki, ok, vous allez pouvoir faire un rapport avec ça, mais je ne vais pas l'expliquer. Pour pas être trop long, je vais me concentrer que sur le cadran que moi j'ai fait ici. Те, которые из вас знают квадрант денежного потока Кийосаки, они тут найдут параллели для себя. Но сейчас я не буду вспоминать и углубляться в это. Я буду говорить только о том, что я написал здесь, в своем квадранте. Ici, en prenant l'exemple de la promotion de création de spécialistes, les amis, à travers ça, je vais argumenter en me basant sur ça, mais c'est un principe qui est le même, qui fonctionne sur tous les aspects du business. Я буду основываться, говоря с вами сейчас, на этом специальном промоушене для специалистов, да, на тех бонусах, на тех преимуществах, которые он дает, отталкиваясь от этого. Но этот принцип, он применим, в принципе, повсюду. Одинаково подходит ко всем видам, ко всем граням бизнеса. Okay. Et c'est-à-dire qu'il y a 4 étapes majeures, okay, pour devenir un pro du network marketing et quelqu'un qui réussit à haut niveau en network marketing et dans jeunesse. Есть 4 основных этапа для того, чтобы стать профессионалом в сетевом маркетинге. Да, в сетевом маркетинге и в jeunesse. Pour que vous deveniez quelqu'un qui réussisse dans jeunesse. D'accord? Для того, чтобы для кого-то, кто добивается успеха в jeunesse. À haut niveau, Irina. На высоком уровне. Donc, ça démarre par ici. Le premier cadran ici, c'est faire soi-même exécutif si on ne l'est pas encore. Первая часть – делать самому специалиста, если пока что им не являешься. C'est-à-dire, ok, apprendre à faire soi-même et faire, d'accord? Научиться самому и делать самому. Faire exécutif. Сделать специалиста. Spécialiste, d'accord? L'étape suivante qui te permet, ok, de grimper. Следующий этап, который позволяет тебе подняться выше, c'est de travailler, aider, former les autres à devenir eux-mêmes spécialistes.
Это работать с другими людьми и помогать им, обучать их делать специалистов. Ça s'appelle, tu sais, savoir faire aux autres. Это называется уметь научить других. Ok, ça, ok. Faire. Сделать так, что другие будут делать. D'accord? Un leader, c'est pas seulement quelqu'un qui sait faire. Un leader, il est précieux, il est efficace parce qu'il sait faire aux autres les choses aussi, que lui-même sait faire. Лидер, он является ценным не просто потому, что он сам умеет делать, а потому, что он умеет сделать так, что другие будут делать. То, что умеет он. Voilà. La troisième étape, elle passe ici. Третий этап, переходим сюда. D'accord? C'est-à-dire que tu travailles, tu aides, tu apprends aux autres. Ты работаешь, и ты учишь других. Non pas seulement à savoir devenir eux-mêmes spécialistes, mais à Не только, чтобы они сами научились становиться специалистами, mais qu'ils sachent aider, travailler, former les autres sous eux à devenir spécialistes. но чтобы они умели научить других людей под собой уже внизу, тоже становиться специалистами. D'accord? Les aider, travailler avec eux, les former à savoir devenir spécialistes. D'accord? Помогать им, работать с ними, обучать их, чтобы им помочь стать специалистами. D'accord? Et la quatrième étape qui arrive ici, И тут четвертый этап, который у нас появляется вот здесь, c'est quand tu coaches tes gens, это когда ты тренируешь своих людей, travailles avec eux, tu les formes à non pas seulement savoir eux-mêmes devenir spécialistes, à savoir aider les autres à devenir spécialistes, pas seulement. обучаешь их не только самим уметь становиться специалистами и обучать других людей становиться специалистами, Mais que le plus grand nombre de tes partenaires deviennent eux-mêmes des créateurs de spécialistes. но чтобы как можно больше твоих людей стали создателей специалистов. C'est-à-dire qui eux-mêmes savent former des gens, qui savent aider, former d'autres gens. Чтобы, то есть они сами могли обучить других людей, обучать, в свою очередь, других людей делать специалистов. Ok? Savoir faire et faire soi-même. Уметь делать и делать самому. Savoir faire aux autres, les former et les faire passer à l'action, leur faire. Уметь делать так, чтобы это делали другие, обучить их и переводить их в действия. Okay. Devenir un leader toi-même, c'est-à-dire que tu apprends aux autres à savoir faire les choses. Стать лидером самому, то есть ты учишь других людей, чтобы они умели что-то делать. D'accord? Et ici, И здесь tu crées des leaders qui eux-mêmes vont faire tout ça et eux-mêmes deviennent des créateurs de leaders. Il n'y a pas que toi qui sais créer des leaders. Tu as créé des leaders que tu coaches qui savent eux-mêmes créer des leaders et ainsi de suite. Et là, le mécanisme, il est en marche. Ты создаешь лидеров, которые сами являются создателями лидеров. Не только ты умеешь, да, создать лидера, но создаешь такого лидера, который сам научился от тебя создавать других лидеров. И тогда это запускается целый процесс. Да, механизм запущен в ход. Voilà, c'est pour ça que le network marketing, c'est une profession, c'est pas quelque chose qui s'automatise avec des technologies, bien qu'on utilise les technologies, mais c'est un métier. C'est pour ça que tu passes des étapes et qu'à un moment donné, ton style de vie, ton temps et l'argent que tu gagnes, ça change de niveau. Вот почему сетевой маркетинг, да, это не просто профессия, это настоящий стиль жизни. Non, et j'ai fait trop long. C'est pour ça que le network marketing, c'est une vraie profession. Вот почему сетевой маркетинг – это настоящая профессия. Pas créer un système, une technologie qui, soi-disant, fait tout automatiquement tout seul. Не создавать систему или технологию какую-то, которая типа будет все создавать сама. Ça n'existe pas. C'est pas ça le network marketing. Такого не бывает. Не это является сетевым маркетингом. On utilise les technologies, mais Мы используем. Au service du savoir-faire des gens. Мы используем технологии, но они служат знаниям людей. D'accord? Et ces 4 étapes te montrent que c'est une profession. Et quand tu arrives à la quatrième étape, c'est là où ton style de vie, le temps que tu as et l'argent que tu gagnes changent. И когда ты доходишь тут до четвертого этапа, который я показывала, вот тогда твой стиль жизни, образ жизни, деньги, которые ты зарабатываешь, все это меняется. Rappelez-vous, rien ne remplace le contact avec les gens, d'être avec les gens et de travailler avec les gens.
Rappelez-vous, Запомните, ничто не заменит вам прямой контакт. Прямую связь с людьми, прямой контакт с людьми, прямое общение с людьми, живое общение с людьми. vous savez, il y a la loi pour finir, et la loi de l'attraction, И чтобы закончить, вы знаете, есть закон притяжения, d'accord, c'est-à-dire par rapport à ce que tu penses, ce que tu imagines, ce que tu crois, d'accord, pour attirer certaines choses à toi. то есть в зависимости от того, что ты думаешь, во что ты веришь, да, о чем ты думаешь постоянно, ты притягиваешь к себе определенные вещи благодаря этому. D'accord. Mais il y a beaucoup de gens qui oublient, ok, parce qu'ils ont regardé le secret, ils pensent que d'être assis et penser, ça suffit, ils oublient. Но есть такие люди, которые забывают кое-что, да, они посмотрели фильм «Секрет», они думают, что достаточно сидеть и просто очень глубоко задуматься и думать об этом постоянно. Ils oublient que la loi de l'attraction, elle fonctionne uniquement s'il y a une autre loi qui est en marche. Они забывают о том, что закон притяжения срабатывает только тогда, когда запущен в ход еще другой закон одновременно. La loi de l'action. Закон действия. Et s'il devait y avoir un choix, on n'a pas à faire ce choix, on doit utiliser les deux, mais s'il y avait un choix à faire entre la loi de l'attraction ou la loi de l'action pour créer du succès dans sa vie, И если надо было бы делать выбор, тут нет такого, да, но если бы пришлось делать выбор, или закон притяжения выбирать, или закон действия выбирать, что будет влиять на твою жизнь? moi, je vous dis tout de suite, la loi à prendre, c'est la loi de l'action. Я вам говорю сразу, то, что надо выбирать, это закон действия. Et sans action, il n'y a rien. Без действий нет ничего. Et la loi de l'action crée l'attraction et nous fait changer dans notre tête. Et dans И notre... закон действия создает то самое притяжение, и создает перемены и в нас, и в нашей голове. Alors, mes amis, devenez des machines, des fabriques à spécialistes ce mois-ci. Так вот, друзья, станьте в этом месяцами просто машиной, просто конвейером по производству специалистов. Et aidez, formez, travaillez avec votre équipe, votre groupe, pour que votre groupe devienne un groupe fabricant de spécialistes. И работайте с вашей группой, учите их, чтобы они превратились в группу производителей специалистов, фабрику по специалистам. Et ça portera ses fruits, pas seulement pour septembre, parce que créer des spécialistes régulièrement, vous-même en première ligne, et dans votre groupe, c'est une des bases des fondations du développement de votre réseau et de votre business. И такие действия принесут вам плоды не только на декабрь месяц. Да, это не будет одноразовым, это будет надолго, это потом будет иметь другие последствия, потому что создавать специалистов – это база, это необходимый фундамент для дальнейшего построения бизнеса, правильного построения. Un conseil, prenez pour objectif que tous les mois, vous créez un ou deux nouveaux spécialistes en première ligne et vous dupliquez ça dans votre groupe. Et vous allez voir, Поставьте vous allez себе voir ce qui va se passer. такую цель, что каждый месяц вы будете одного или двух новых специалистов создавать, да? И в первой линии. И вы увидите тогда, что будет происходить у вас. Et vous dupliquez ça dans votre groupe. И дуплицируйте это в вашей группе. Vous allez voir qu'est-ce qui va se passer. И вы увидите тогда, что произойдет. Voilà, pour aujourd'hui, c'est fini. Ok, les amis, une pluie, une cascade, une abondance de spécialistes. Пока-пока. Все, друзья, на сегодня я заканчиваю, да, и желаю вам, чтобы был целый фонтан, чтобы был целый водопад, лавина специалистов в ваших группах. Спасибо, Ирина. Пока-пока, друзья.